Сегодня очень необычный день для студентов первого курса ИЖКМ МПГУ. Начинающие журналисты замерли в ожидании. Ведь каждому из них предстоит сделать выбор в этом актовом зале на корпусе Выхино. Первокурснику придется принять решение о том, в какой мастерской ему действительно хочется получить бесценный опыт и навыки практической журналистики. А мастерским, в свою очередь, принять в свои ряды новых подающих надежных журналистов. За последние несколько лет сформировалось три сильные и по-своему индивидуальные команды. Мастерские Николая Александровича Пифненко, Михаила Германовича Сидоренко и Татьяны Дмитриевны Августевич. Сегодня важное мероприятие, потому что студенты, первокурсники сегодня выбирают себе мастерские. Для них это важный выбор, для них это люди, с которыми они будут работать как минимум целый год, а по-хорошему, наверное, и все свое обучение в институте журналистики. Поэтому, судьбоносный момент, в котором мы как преподаватели и редакторы участвуем, и судьбоносный момент, который мы наблюдаем. Конечно, это очень волнительно не только для первокурсников, но и для нас. Это не просто редакции, которые росли и развивались под предводительством каждого из мастеров. Это семья, которая всегда рада принять в свой коллектив начинающих журналистов, а именно первый курс. Мы сейчас в каком-то плане на самом-самом важном моменте в этом году. Если мы сейчас правильно сделаем выбор, если у нас получится прийти к тем мастерам, к которым мы хотим, то, я думаю, год пройдет великолепно, и сегодняшний день для нас очень много значит. Мне очень нравится, ребята представляют свои работы, мы вместе оцениваем, смотрим, ошибки для себя какие-то выделяем, что-то берем для себя в пример, думаем, что можно исправить, как это можно сделать лучше. И, в общем-то, учимся друг у друга и на своих же ошибках. Нас в первый же день распределили, у них было целых 2 недели подумать, решить, пообщаться со вторым курсом, с третьим, своими кураторами, посоветоваться. Я думаю, они сделают каждый правильный выбор. На распределение первокурсники должны были продемонстрировать не только индивидуальные качества, но и умение работать в разных жанрах. Они зачитывали вслух свои первые заметки, статьи и даже корреспонденции. Не менее важна была на презентации коллективная работа с текстом, с камерой, навыки монтажного искусства и многое другое. Каждая команда старалась проявить себя и свои способности в этот день перед будущими мастерами. И если в прошлом году все проходило неожиданно для студентов и вдобавок тяжело, то в этот раз остались довольны и новички мастерских, и сами преподаватели. В целом, конечно, я в большом восторге, что я увидел, наверное, столько талантливых людей. Я видел сегодня выступление первого курса. Вначале, когда была система, надо было ставить баллы. Очень сложно поставить какую-то первую оценку, потому что ты не знаешь, что тебя ждет дальше. Но мне каждое выступление, наверное, понравилось по-своему тем, что каждый пытается проявить свою какую-то индивидуальность, креативность. Все выступления очень сильно отличались друг от друга. Первокурсники очень понравились своей смелостью, прежде всего. Работы были разные, редакции были разные, но все ребята без исключения запомнились своей смелостью к выражению идей, к воплощению этих идей. То есть я не увидела никаких рамок, к счастью, никаких границ, которые ребята искусственно перед собой выстроили. Да? Все было сделано очень душевно, все было сделано с большой творческой энергией. И очень понравилась работа в команде. Здесь дело касается не только первокурсников, но и взаимодействия первого и второго курса. Очень понравилась команда, которую образовали ребята, познакомившиеся друг с другом, я так понимаю, всего 2-3 недели назад. ИЖКМ развивается и растет, и с каждым годом процесс приема только совершенствуется.